Добрый вечер. Снимаю такой небольшой видеообзорчик. Коранда на первом узете. Заводи! Поместился двигатель как родной. Все аккуратно, все красиво. Установлены гидровентиляторы. Охлаждения ему хватает слепую. Моторный отсек очень большой, поэтому все удобно. К обслуживанию вообще идеален двигатель. Сел красиво. Дай газку! Еще раз! Так, по салону. Салон еще не закончен, хозяин будет его перешивать. Так получилось все. Все работает. Сейчас будем настраивать адаптер. По селектору Mazda CX сел вообще шикарно. Родной поставить не получилось, так как выход на другую сторону. По звуку, надеюсь, камера передаст. Дай газулька. Звук просто шикарный. Банка прямоточная. Вот такая машинка получилась. Скоро будет видео по другим проектам. 3-4 машины мы не засняли.